Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в игру «Создать планету». Почувствуй себя богом. Всем привет! Так, ну, как вы уже заметили, это был свет от Великого Взрыва. Итак, что же здесь сделать нужно? Так, обучение. Так, давай же. О, сблизить можно. Так. Так. О, месяц. Наверное, собирать. Так, давай. Давай, тянем. О, поставил один кусочек видно, да, месяц. Так, давай. О, это был кусочек, похожий на голову человека. Этот тоже не меньше. Так. О, как вы видите, у нас появились вулканы. Так, это что, мы валим весь мир или что? Нет, запускаю цепную реакцию, чтобы зародилась атмосфера. Дальше всякая херня, эволюция, да? И так, ну короче, я думаю, это будет долго, чтобы вам не было нужно, я сделаю так.